сначала согласуйте, а потом мне сказали подойди. Ну пока что подойдите, согласуйте, а там дальше как скажут. Bir de telesmin, kaş etmem. Hele ki telesmin. Ha, ben biz cenap polis. Biz dün an cenap dağıtlar nazirine de müracaat etmiş. Yok, biz dinlemiyoruz. Polis emektaşlarına da. Ki yani siz bilirsiniz ki biz kanunlu şekilde müracaat etmişiz ki bu gün bize şerait yaratılsın. Ona göre biz sefirliğin karşısına yığılmak için elimizde hüquqi senedimiz var. Bir de şimdi orada diyanlarda sefirliğin kabağında bunu tutanırlar. Yok, o bizim Cənab nazirə müraciətimizdir. Bax, bizə sağ olun. Bunu saxlayın, hə, bunun kimdir? Bəli, sizə də qalmaz. Bunu dünən postla göndərmişəm Cənab Qaxışlar nazirinə də. Bakıya da. Problemdir. Belə də yerində. Bizdə yolun o tərəfində gözləmək. Sonra da qətnamə hazır çağıracaq nümayəndələri təqdim edərsiniz. Bir dəfə xahiş edirəm. Çox xahiş edirəm. Problemdir. Aksiyadır. Biz burada işləyəcəyik. Biz burada. Biz burada. 10 dəqiqə, 15 dəqiqə qətnaməmiz oxuya qalışacaq. Çünki nəyə görə? Çünki səfirin iş vaxtıdır. Camat gəlir, konsulluğa müraciət edir, müəyyən bir problemlərə. Ona görə biz çox narazıyıq. Yox, indi siz elə fikirləşirsiniz də. Siz, o sizin subyektiv fikrinizdir də biz. Tək bəyəm 5 lirədə camat. Sizə görə, yəni tək sizə görə camat atan arafı, uşaqla camat, uşaqdır. Onlar da uşaq bizim, yox, bizim, yox. Onların da bizim. Bizim, yox. Bizim, yox. Bizim, onu yolu bağlayıb 5 dəqiqə aksiyonu. Yox, onunla bağlısınız. Yenidir, hansısa bir aksanı siz, İstimaiyyətin diqqətini cəlb eləyir. Pardon, eləyirsiniz də ki, eləyirsiniz də bunu. İnternet vasitəsilə, televizor, mətbuat da var, hamısı göstərirlər. Burada eləyək də səfirliyin qarşısında. Mən sizə soruşum. Biz keçək orada. Keç, bəli, keç. Keçək. Yəni, bu nə ola gəlir? Yolun qarşısında ola bilir. Keçək. Orada da şey edir. Biz aramızda elə. На русском речь. Азербайджанча. Азербайджанча. Азербайджанская. А, проблем нету. Себеб да, она ибаретти, че Фуад Аппасов, хайкетен, да, Азербайджан, ве тюрк дүниясының кахраманыдыр. Кимлерсе, бәлке да хоштар гелмейе билер, ама Фуад Аппасов, Россия да, Азербайджан үчүн, тюрк милләте үчүн, тюрк дәүләте үчүн, умуми тюрк халкы үчүн бөй дәстәй олуп, ве siz dediniz ki, şəxsən onu tanıyırsınız. Bəli, bəli. Şəxsən deyəndə ki, mən Moskvada olanda deməli, bu Çeçen və Azərbaycan münaqişəsinin qarşısına alan bir şəxs. Yəni, Azərbaycan diasporası heç reaksiya vermədi, amma Fuad Abbasov reaksiya verdi. Tələbiniz nədən ibarət? Tələbimiz ondan ibarətdir ki, yəni, Fuad Abbasova zülmü diyandırsınlar ümumiyyətlə və onu azad etsinlər, ondan başqa da... Fuad olan təhqir bizim xalqımıza, millətimizə, dövlətimizə olan təhqirdir. Fuad haqq sözü deyil. Fuad haqqdır.
Təhşə Fuadı yox, bizim hamımızı təhqir eləyiblər. Haq sözü deyil. Pozor Putinskomu rejimu. Xanımlı, insan dedi, danışmanda bir gitsin. Biraz çəkinir, baxın. Xanım, siz Fuadın ailə üzvüsünüz, olar mı qeyd eləyəsiniz? Yox, heç bir. Xahiş edirəm, siz mənə başa düşərsiniz. Çünki o qədər müəmmalı şeylər var ki, mən bir kəlmə də artıq demək istəmirəm. Məsələn, bura gəlməyinizin səbəbi nədir? Dedi, mən onun ailə üzvüyəm. Mən sadəcə... Təşkilatçılardan bildirdim. Mən iştirakçıyam. Mən sadəcə iştirakçıyam. Burada onda iştirak etməyinizin məqsəd nədir? Məqsəd hamı kimi. Hamı necə məndələ... Məqsəd aydındır. Fuad nə, Bakıya dönməli yox. Fuad orada işini davam eləməlidir. Çünki orada Fuaddan başqa heç kim bu işləri eləməyəcək. Başqa nə deyim? Yenə deyirəm. Xəbər ala bilirsiniz nə ondan? Mən yenə deyirəm. Mənə görə şəxsən müəmmalı şeylər çox olduğu üçün mən sussam yaxşıdır. Çox sağ olun ki, sağ gəlirsiniz, dəstək verirsiniz. Посол выйдет и лично примут нас. Я лично послу передам документ этот, лично вот то, что вы написали. Единственное, вот все обращения, просьба тогда и журналистов своих тоже, кто, от кого надо было документы написать, что давайте уберем. Вот. Поэтому ваши требования я передам послу. Российское государство нарушает права человека. Есть нарушение. За правду. Есть нарушение. Зачем за правду отдавать? За правду не сбивать человека. Вы нарушаете права человека. Это заказ. Во-первых, когда если человека задерживают, всегда спокойно. Если человек сопротивляется, не сбивают. Фашизм, фашизм. Покажите его сопротивление, да? 300 лет мы это уже. Есть российская правоохранительная система. Есть российская миграционная служба. Мы российское посольство. Его задержали в гражданском. Он не знал. Он думал, эти, это бандиты, поэтому оказалось. Давайте мы так договоримся. Вы официально подготовили документ. Да. Я этот документ получил, прочитал. Я этот документ официально от вас передам сегодня нашему руководителю посольства. Вчера предоставили. Вчера была предоставлена только фотография. Послушайте меня, пожалуйста. Да. Вы пришли непонятно кто, непонятно что. Просто граждане Азербайджана. Как это не стало? Во-первых, послушайте, каждый гражданин Азербайджана, я гражданин России, я от российского посольства. Завтра миллионы граждан могут здесь оказаться. Я говорю про то, что не остановит. Это именно нашего народа. Послушайте меня, пожалуйста. Ваши правоохранительные органы, я не кричу. Я абсолютно спокойно же с вами разговариваю. Вы признаете, что ваши правоохранительные органы поступили зверски, беспощадно. Я этого не признаю, потому что если вы здесь находитесь в Азербайджане, так, а там даже есть что-нибудь. Сколько мне нелегалов у вас там? Всех избивают, что ли? У вас, вот вы докажите мне, что они зверски. Есть фотографии, есть объяснение. Вы факты отрицаете. Пусть зайдет в интернет. Это все? Зайдите в интернет. Вы о чем говорите? За что избили его? Давайте мы так с вами поговорим. Это спровоцированное, мотивированное, заказанное. Наше посольство, во-первых, работает в плотном контакте с посольством Азербайджана в России. В плотном контакте. Два посла между собой общаются, контактируют. Правоохранительные органы между собой контактируют. Давайте мы поступим, не будем вот как бы вдаваться в полемику, дискуссии. Давайте уберем эмоции. И я получил от вас этот документ официальный. Я этот от вас официальный документ передам руководству посольства. Давайте мы я так сделаем. Вы же цивилизованная страна. И давайте. А что это цивилизованный поступок? За кандалы его взять и наклонить фотографии есть там. Послушайте, это российское посольство захватило. Это разве не правда? Это российское посольство. Я понимаю, я получил от вас
путинского режима. До сих пор нет новостей от вас. Не молчите на это. Вот на это. Если вы хотите поймать, депортируйте человека, затем задерживайте его. Вот что за ответственность. Я еще раз вам повторяю. Я получил от вас официальный документ. Я этот официальный документ передал. Нам вчера здесь тоже дали слово, что будет какие-то... Вы вчера передали только вот эту фотографию. Вот этого официального документа. Послушайте. А что завтра будет? Послушайте. Вот каждое лицо... Извините, как все прерывает. Вы, пожалуйста, то, что мне сказали, вы, правду, что кто заказал задержание фото. Давайте мы будем все решать в рамках действующего законодательства. Не, вы понял. Обратились. Вы сказали, что кто-то с Азербайджана. В средствах массовой информации посмотрите в интернете. Полностью идет вся информация, открытая информация, кто задержал, что задержал. Российское посольство, еще раз подчеркиваю, не задерживало. Российское посольство представляет интересы России мы на территории Азербайджана. Мы получили от вас документ официальный. Вот вы сегодня, вы вчера принесли. Мы это все прекрасно знаем. Мы просто пришли предъявить свои эти... Вот сегодня вы предъявили, сегодня вот официальный документ от вас. Вчера товарищ пришел, вот вчера принес товарищ только одну фотографию. Сегодня я вижу, вы уже написали документ. Согласны? Мы завтра, в общем, от вас каких-то... Согласны? Сегодня я увидел документ. Вот эта фотография нашего журналиста, нашего гражданина, азербайджанца. Это нагнули весь азербайджанский народ. Россия нагнула Азербайджан. Нет, именно так. Вот эта фотография, это месседж нам. Давайте я еще раз говорю. Если мы здесь российского журналиста так бы нагнули, не так бы жалко. Какой-то бардак там. Так встречали. Что бы вы нам предъявили? Я вас все услышал. Это нагнули. Фуад. Фуад гражданин. Такой же гражданин, как и я. Как 40 миллионов азербайджанцев, вы нагнули 40 миллионов азербайджанцев, а весь 50 тюркского народа. Я вас прошу, отвечайте. Это отвечает на дружеское отношение России и Азербайджана. Мы получили от вас официальный документ. Дальше. Давайте мы завтра, вот предложение. Вы сами вы предпринимаете. Завтра тоже будем здесь. Такие действия. Это ваше право. Ваше право и все. Возникает ненависть. Вчера увидели это. Что сделали? Что приняли? Я вчера фотографию только получил от вас. Вот сегодня я еще раз подчеркиваю, вы сегодня документ. Фотографию я вам также могу дать. Это отвечать, мой вопрос отвечать. Отвечать дух нашего отношения. Я еще раз подчеркиваю, сегодня я получил от вас официальный документ. Завтра напишем тоже и руководство, еще раз подчеркиваю, в плотном контакте с посольством Азербайджана в России. Мы плотно работаем. А когда мы можем подойти? Вот, частности, я сейчас вам не могу сказать. Приходите тогда, если принимаете решение завтра. Я ничего сказать. Нет, просто мы хотим ответ. Мы завтра придем. Я сейчас вам не могу ответить. Я понимаю, вы меня услышали? Я тоже понимаю. На эмоциях. Вы тоже поймите. Вы только вышли, поэтому все на вас. Понимаете? Нет, вы поймите тоже. Нужен ответ. Да, давайте мы цивилизованно. Вот вы подготовили, вот я еще раз говорю, вчера была принесена только одна вот эта фотография. Никакого. Вы так говорите, это цивилизованный поступок. Я еще раз подчеркиваю, вчера пришла фотография. Вы почему ко мне? Не, мы поняли, вчера пришли, мы хотим действовать. Потому что вы вышли. Вы представитель российского государства, вы должны нам ответить за это. Я сейчас конкретно что, на эту вашу петицию сразу могу ответить? Нет, вот мы завтра ждем. Я и про что вам говорю. Хорошо. Давайте не будем эмоций. Я просто человек, там столько нелегалов живут, кого так избивают? Вы тоже говорите, эмоции никак, вы тоже поймите. Хорошо, все, ребят, убираем. Cavabdan qaniyə olmaz. Cavabdan hələ ki qanı deyiləm. Səbəb nədir? Çünki sabah Allahın köməyi ilə yaxınlaşacağıq. Bir də onun cavabı tam olaraq
cevap almamış bir deyil. Cevap almamış, biz bundan el çekmişiz ki, tam cevap olsun ve həmin o polisler ki zulüm eləyiblər Fuad Abbasova, lazımı cəzalarını çəkirlər. Polis sifariş verəndə. Bəli, sifariş verən özü də. Sifariş verənləri də tapsınlar, cəzalandırsınlar. Biz onu tələb edirik. Onu da azad eləsinlər. Мы требуем немедленно освобождения Фуад Аббасова. И чтобы наказали всех, которые заказали его арест и которые наслаждались пытками, которые ему делали. Вот и все. Мы этого хотим. Sabah milyon gelmeyecek bura. Bu halk yatır da ve ömür boyu yatır. Sürün getir alın. Bizim dövlətdə bir səs çıxmayana qədər 5 nəfər adam gəlməklə nəsə cavab verəcəklər. Hər gün eyni şeylər yola verəcəklər.